Всем привет, мои милые, дорогие друзья! Давайте посмотрим расклад для скорпионов. Ноябрь 24 года, ветер перемен. Тара Светлого Провидца у нас сейчас вещает нам. Карта Сила. Очень мощный, красивый старший аркан, который раскрывает вас, скажу так, вот полностью. В чем-то вы увидите свои слабости, в чем-то вы увидите свою силу. Скорее всего, вы захотите развиваться в каком-то направлении, попробовать себя где-то, в чем-то, проявить вот эту вашу настойчивость, проявить ваши возможности к трансформации, к переменам внешним, внутренним. У вас сейчас восходящий узел стоит для вас в 12 доме. Вы наводите порядок в своей душе, восходящий узел в 12 доме. Все по полочкам. Все по полочкам, мои дорогие. И напротив вас телец. Телец это 12 дом, а вы это 6 дом гороскопа. Поэтому вы сейчас в данный конкретный момент занимаетесь вот какой-то очень важной для вас деятельностью. Вас поставили в определенные условия. Вы работаете, вы трудитесь, вы учитесь, вы выстраиваете что-то, выстраиваете отношения. Да, возможно, условия не свойственные вам. Да, возможно, это не то, чем вы хотели бы заниматься где-то там в душе. Но в силу вот социальных каких-то ограничений вы проявляете себя, вы заявляете себе о том, что я буду идти своим путем, я буду придерживаться каких-то внутренних правил, потому что сейчас еще восходящий узел стоит в 6, и вам важно вот в этих условиях проявиться. Что вы, собственно, и сделали, скорее всего, за эти последние 2 с лишним года. Вот эта карта как раз о том, что вы проявили себя, что вы теперь, по прошествии этих 2 лет, пожалуй, несгибаемы. Вы раскрыли свой потенциал. Вы научились убирать эго или проявлять его в нужный момент. Вы научились владеть собой по этой карте. И вас вот приглашает ноябрь вот в этом состоянии пройти по этому ноябрю и дальше быть такими же яркими, мощными, сильными. Пусть в какой-то степени разноликими, да, какая-то есть и слабость в каждом из вас, но при этом всегда вы сильны, даже проявляя свою слабость. Даже подстраиваясь, возможно, под свои ситуации, вы никогда не забываете о своем росте, о честности, о откровенности, об открытости. Вы никогда никому не врете, и не врете по этой карте, прежде всего себе. Отношения. Королева Пентаклей. Вы знаете, красиво все. Вот складывается так, красиво, устойчиво, ярко. Королева Пентаклей – это не король Пентаклей. Это все-таки красота в отношениях, это правильные слова, это правильная интонация, это окружение, которое вы выстраиваете по своим запросам, по своему видению, потому что вы будете проявлять силу однозначно. Вы ищете партнеров интересных, партнеров успешных, настроенных на результат. Обязательно. Результат важен для вас. И вы идете, собственно, по ноябрю к своему результату. Возможно, подстраиваясь под определенные условия, ситуации, но при этом при любых обстоятельствах вы ищете себя. Вы понимаете, что есть еще направления, которые вы не проработали, есть еще направления, которые вам интересны. И вот в этом ракурсе вы будете набирать обороты выстраивания вот с такими людьми отношения, которые тоже целеустремлены, тоже направлены, замечательно выглядят. Для вас это тоже будет показатель. Внешний вид, вид офиса, куда вы идете на переговоры, вообще речь, вот как это будет звучать от партнера, какие слова, какие фразы.
все будет иметь значение для вас, потому что вы идете к своему успеху. Всегда не забывайте, что у вас карта сила руководит процессом, и поэтому вот такие замечательные отношения. Какое-то большое, довольно крутое значение для вас будет иметь и играть королева Пентаклей. Это человек, у которого знак зодиака, Телец, Козерог, Дева. Ну и не обязательно, возможно, какие-то аспекты стоят в этих знаках или нацелены на этот знак. Тем не менее, отношение интересное. Не проходите мимо каких-то предложений, которые будут, каких-то переговоров, которые появятся, каких-то возможностей, где вы тоже можете прекрасно вот так раскрыться и почувствовать себя на троне уже, на троне, проявляя свою настойчивость, проявляя свою дипломатичность, прежде всего к самому себе или к самой себе. Вот вы выстраиваете свой успех, именно вы. Последние месяцы, когда восходящий узел для всех нас в Овне, а это значит, вы вспоминаете о себе прежде всего. На своей работе, в учебе, в отношениях, по здоровью, выстраивании какого-то порядка в своей жизни. И порядок это должен обязательно вот так себя чувствовать и вот так выглядеть. И порядок в отношениях тоже. Финансы. Это король мечей, туз мечей, простите. Но опять же, сказала король мечей, вы знаете, скорее всего, будет какое-то предложение. Есть желание обучаться, есть желание открыть преподавательскую деятельность. Возможно, есть уже предложение, и вы оперируете этим предложением. Туз мечей – это не просто так. Это идея, которая имеет место быть, которая должна развиваться для вас. Проявите, пожалуйста, упорство и силу, и поверьте мне, это принесет вам развитие, поскольку это вышло в доме финансов, по запросу финансов. Покопайтесь, пожалуйста, покопайтесь и в своей памяти, в своих отложенных на потом мечтах, планах есть пространство, которое принесет вам финансовый успех. Это пространство связано с преподаванием, с обучением, с повышением вашей квалификации, возможно, с работой какой-то оперативной, то есть с самой информацией. Это открытие какого-то проекта через интернет. При любых обстоятельствах состояние полета есть замысел, и он обязательно должен реализоваться у вас в ноябре месяце. Пустые надежды. Девятка жезлов. Скажу вам так, вы хотите внутри определить для себя поле деятельности, выстроить границы и в этом направлении работать и трудиться. Важно для вас еще выстроить эти границы, там, где вы сейчас работаете, где вы сейчас пребываете. Потому что у вас есть планы, и они очень крутые, судя по предыдущим 3 картам. Поэтому вам нужно в ноябре работать над этим. Вот пресекайте все дополнительные какие-то обязанности, которые хотят возложить на ваши плечи. Пресекайте. Вы выстраиваете свои границы. Вы в этом пространстве собираетесь работать, учиться, пребывать, выстраивать свой успех. Задача подумать над этим. Пусть это будет не в этом месяце, но границы вы обозначите. Новая волна, и это паж пентаклей. Вот об этом я и говорю. Вот не просто так здесь вот эти карты вышли. То есть определенный круг, есть предложение. Есть предложение. Какое-то значение в этом во всем будет играть королева. Она мощная, яркая. Возможно, это какой-то партнер. Возможно, от ее каких-то поведенческих каких-то моментов будет решаться ваше дальнейшее движение вперед. Но сила ваша с вами, мои дорогие скорпионы. И идея есть, и вы однозначно вот найдете вот тот круг по пажу пентаклей, тот круг деятельности, тот круг приложения ваших сил, эмоций,
вашего здоровья. Вы выстраиваете свой успех, вы выстраиваете свою устойчивость, силу. И хочу вам сказать, вы уверены в себе. Вы очень уверены в себе. Вы понимаете, что для вас ценно, что для вас значимо, чем заниматься вам будет интересно в ноябре, в каком направлении вам двигаться. Многих порадуют дети, многих порадуют новые проекты. Это карта открытий, материнство, отцовство, творческие проекты, проекты с партнерами, новые союзы, новые партнерские какие-то организации, новые проекты в бизнесе. Ваша медаль с вами, вы в начале большого пути, перспективы великолепны, мои дорогие скорпионы, поэтому думайте, выбирайте, все в ваших руках, карта сила, высший вот посыл какой-то для вас. Романтические отношения, король мечей, вот он вышел. Вот вы представляете, вот иногда считывается раньше информация. Очень легкие, воздушные, какие-то отношения по интересам, отношения, которые требуют вашего внимания по оформлению документов, кстати говоря. Возможно, вот и такое появится человек, который определит ваш путь. Вот откроет для вас возможности. Это для женщин. Ну, а мужчины вы будете очень целенаправлены. Вы будете очень открыты, очень откровенны. В какой-то степени вот в этом месяце вы не сможете соврать ни себе, ни своей партнерше. Возможно, мало эмоций в этой карте. Но позвольте мне сказать, это король. И он, все, что он говорит, он обдумывает. Это король, который знает цену каждому слову. Он понимает, что он предлагает, он понимает, что он хочет от развития отношений. И он целеустремленен, очень целенаправлен. Давайте посмотрим вторую карту. Интуиция, карта Верховная Жрица. Найдете вы взаимодействие с вашим человеком. Возможно, это переписка через расстояние. Для многих это будет оформление важных и необходимых для вас документов. Многие, возможно, вот, увидят в своем партнере человека, который очень много знает. И для вас это будет открытие. При любых обстоятельствах отношения довольно интересные. Отношения очень интуитивные, которые даны вам свыше, судя по Верховной Жрице. И ни одного из вас, поверьте мне, интуиция не подведет в ноябре месяце относительно вашего партнерства. Вы будете честно, открыто, ярко, смело, именно с теми людьми, которые вам интересны в плане открытости, честности, откровенности. Пусть это холодно, пусть это жестко в какой-то степени, но во всяком случае это честно. Вот двойка жезлов, это как раз о том, что вы открываете какие-то для себя перспективы. Я же вот вам перед этим сказала. Это, возможно, общение через пространство, возможно, определение для себя направления, куда вы вместе двинетесь, потому что все-таки здесь есть двойка жезлов. И вам будет интересно. Вот постепенно, с какого-то начала будет определение направления, серьезный важный разговор, оформление документов, открытый, честный разговор. Более того, предложение в лоб будет для многих. Вот от принятия решения по организации вашей семьи, по открытию каких-то моментов друг в друге. Вот честное отношение, и это интуитивно вы захотите сделать обязательно. Предложение руки и сердца тоже да. Без всяких уловок, без всяких хитростей, без всяких ужимок, как это могут сделать другие какие-то наши, еще 3 наших стихии: короля чаш, короля жезлов или короля пентаклей. Здесь нет. Вот как раз, наверное, стоит этому порадоваться. Но открытие перспектив у вас есть. Переход, переезд, возможно, перемещение, расширение возможностей, знакомство новое.
Знакомство, возможно, по учебе, может быть такое, с последующим переездом или с расширением ваших возможностей. Вообще интересный месяц для вас в плане отношений. Потом поделитесь обязательно, если не забудете. Окончание. Семерка мечей. Самообман заканчивается у вас определенный. Сомнения, переживания, волнения. Все уходит. Я очень рада, потому что вы становитесь сами собой. По оси вот прекращаются всякие, опять же, хитрости, уловки. Вы все прекрасно видите. Вы, грубо говоря, прозреваете. По Верховной Жрице однозначно. Приходит прозрение, приходит осознание, что самообман закончился. Принимать решение здесь и сейчас однозначно. И, собственно, возьму вторую карту. Духовность побеждает, карта Иерофант. Скажу вам так, высшие силы с вами, милые мои дорогие скорпионы. Поэтому смело решайте многие ваши важные для вас задачи в ноябре. У вас все получится. Опора. Опора будет у вас в девяточке пентаклей. Есть люди, партнеры, которые поддержат, которые рядом. Вы вдруг поймете, что вы не одни. Казалось бы, на начало ноября вот проявление силы и мощи полностью вы будете раскрывать эту свою способность к трансформации, к открытию своих потенциальных возможностей. И вдруг вы поймете, что что-то вы делаете такое, а вы делаете очень важное и нужное для пространства. И поэтому появятся люди, которые будут участвовать, появятся неожиданные финансовые какие-то возможности, оценка извне клиентами, подписчиками, поклонниками, болельщиками, зрителями, студентами, учениками, преподавателями, руководителями. При любых обстоятельствах ваши действия будут оценены, и вы поймете, что вот похвалите себя, вы поймете, что проявлялись вы не зря, заявляли о себе не зря, говорили о том открыто, что вас беспокоит. Вы не юлили не зря, потому что вас оценят извне. Девятка пентаклей – это неожиданный вот какой-то бонус, который вы получаете. Это премия для обычных людей, премия повышения зарплаты, неожиданные выплаты какие-то, расширение клиентской базы вдруг неожиданно. Вот работали на одном уровне, и вдруг вы понимаете, что пошла реклама вашего ремесла, вот как вы это делаете. Так как вы это делаете, не сделает никто. И поэтому к вам будет отдельное вот такое внимание. Опора мы с вами прошли через поддержку извне, через поддержку от ваших спонсоров, поклонников, от всех тех людей, которые вами дорожат. Радость. Карта дьявол. Преодоление страхов. Работа со своими вредными привычками. Удаление из вашего пространства всего того, к чему вы привязаны. Вы поймете, что привязываться нет смысла. Вот как только вы перестанете привязываться, поскольку вы поймете, что привязываться совершенно нет смысла, если ваше, оно будет вашим, и вот этот страх уходит, проработка низких вибраций даст вам возможность реализовать какой-то важный вопрос, проект, заявить о себе, прежде всего быть честными по отношению к себе. И раскрываются возможности по карте дьявол. Подарок. Десятка мечей. Люблю эту карту здесь. Восход, посмотрите. Все воронье улетело, и девушка на высоте положения. Несмотря на то, что, казалось бы, она одна, все выжжено, восстановится и почва, восстановится пространство, появляется солнышко. Я думаю, что после десятки вас уже практически ничего не будет страшить. Вы сильны как никогда, судя по главной карте расклада.
вот вы входите в новый период. Взяла для вас вторую карту, потому что после десятки мечей всегда задаются вопросы. И ну вот вам возможности, когда вы вспоминаете о том, что еще не реализовано, о своих каких-то желаниях, о своих мечтах. И, собственно, начинаете какой-то новый проект в своей жизни, новый период в своей жизни. Итог. Четверка пентаклей. А вы знаете, вы за ноябрь месяц поймете, что вы на шаг, но приблизились к своей цели. Вы поймете, что вот то, что ваши накопленный опыт, финансы, ваши отношения очень крепкие и, возможно, нужные для вас, очень нужные, которые поддерживают вас. Вы понимаете, что вы не один и не одна. Вот это ваша ценность. Вот то, что вы соберете за ноябрь, вы просмотрите свой круг своей деятельности, своих отношений, партнерских отношений, своих достижений, вы поймете, что очень ценный груз есть. Очень. Есть то, чем дорожить можете. Есть то, на чем вы будете основывать свой дальнейший рост, развитие и продвижение к своим целям. Совет Вселенной. Восьмерка мечей. Уходите из страхов. И поймите, что вы надумываете, посмотрите, вот в зеркале страхи, а в сущности девушка в защищенном пространстве находится. Поэтому ничего не бойтесь, мои милые, дорогие скорпионы. Не сомневайтесь. Вот успокойте вот эту вашу воду внутри вас, пожалуйста, уберите эмоции и посмотрите, идите своим путем, идите к своему солнышку. Вот выстраивайте свой путь и свою жизнь так, чтобы вам было ярко, вам было творчески и вам было вот красиво в жизни. Это очень значимая карта для поиска себя, поиска своего пути, в котором вам будет органично по восьмерке кубков. Бесконечные возможности открываются. Если вы преодолеете страх потерять что-то, вот этот вот аркан, он дает вам огромную энергию. Если вы отпустите, огромная энергия тут же появляется для достижения целей. Итак, две карты мужчинам и женщинам. Женщины, ваша карта, девятка жезлов. Посмотрите, насколько бывает иногда, а это зачастую, хроники показывают нам одно и то же. Поэтому отстаивайте свои границы. Отстаивайте и не переживайте за тех, кто остался за вот этой оградой. Есть вы, есть ваши проявления, есть ваши направления, есть ваши желания. Не подстраивайтесь, пожалуйста. Выстраивайте границы, сбрасывайте с себя лишние обязанности. Все прекрасно знают, насколько вы ответственны, насколько вы трудолюбивы, насколько вы честны. И поэтому на вас очень многое лежит на ваших плечах. Сбрасывайте, отпускайте. Ваша жизнь меняется, очень круто меняется в ноябре месяце через карту смерти. Я эту карту называю картой омоложения. Омоложение ситуации, омоложение отношений, омоложение ваше собственное. Вы будете совершенно другими. Вот даже здесь, понимаете, вместо овечки появляется львица. И опять же туз мечей. То есть есть идея, поэтому, пожалуйста, отстаивайте свое право заниматься тем, что вам интересно. И посмотрим для мужчин. Быть с теми, кто интересен, быть в том сообществе, которое вас наполняет и которое вам интересно. Пускайте, возможно, то, что уже не имеет смысла для вас, а только забирает энергию. Мужчины, пятерка пентаклей. Вот не волнуйтесь по поводу недополучения финансового потока
или не получение вовремя и сразу всего, чего вы хотите. Так не бывает. Пятерка уже есть, а вы видите, вы даже их не замечаете по этой карте. А у вас уже есть крыша. Да, да, не очень яркая, не очень сочные краски здесь в этой карте. Но вы одеты, вы обуты, у вас есть крыша над головой, у вас есть половина пройденного пути к той самой десятке пентаклей. Поэтому стоит сейчас подумать о том, что есть партнеры, которых можно привлечь к разрешению ваших задач, опереться на чью-то помощь. Рыцарь мечей. На чью помощь? Скажу так, на поиск важной и нужной информации, на заключение важных договоров, на принятие важного решения в вашей жизни. В ноябре вы будете это делать. Давайте посмотрим. А вот она и есть, это самая десятка пентаклей. Вот если вы проявите честность по отношению к себе, как это сделает рыцарь мечей, посмотрите, у руля, и он видит, куда он летит. Он руководит космическим кораблем. Смелый парень. От него очень многое зависит. Но он принимает единственное верное решение. И получает результат. Ну вот подумайте теперь над всеми энергиями этих карт. Я вам советую подумать. Я знаю одно по вот этому раскладу, что вам в сторонке стоять нельзя. Потому что очень много карт, которые показывают вам: проявляйтесь, заявляйте о себе, будьте смелы. У вас есть вот такая замечательная девушка, которая поддержит вас при любых обстоятельствах. Это ваша собственная внутренняя сила. И сила Вселенной, кстати, потому что, скорее всего, ваши намерения созвучны с потребностями пространства. Оберегаю, люблю. Рада, что вы со мной. Всеми вами дорожу. Приходите на телеграм-канал, на дзен-канал. Всем пока-пока.